Добрый день, вы смотрите YouTube-канал 7 на 7. Меня зовут Максим Поляков. В эфире программа «Камин». 30 ноября исполняется год с момента, когда в России был принят закон о запрете несуществующего движения ЛГБТ. И вот под особой угрозой, я бы так сказал, находятся те ЛГБТ-персоны, которые живут на Северном Кавказе. Вот об этом я пригласил сегодня поговорить директора кризисной группы «Искосос» Давида Истеева и пресс-секретаря Александру Мирошникову. Добрый день, коллеги. Добрый день. Добрый день. Подскажите, пожалуйста, вот мы все понимаем, мы все видели еще с 2017 года, когда «Новая газета» опубликовала свое расследование о преследовании геев в Чечне, это были избиения и убийства, что ЛГБТ-персоны на Северном Кавказе находятся вот под особым ударом, если так можно сказать. Вы можете объяснить, почему эта история преследования касается всех нас? Но эта история преследования действительно касается всех нас, о чем, собственно, с 2017 года мы неоднократно говорили, но тогда это казалось малореальным и очень далеким, где Чечня, а где Центральная Россия, потому что именно тогда, когда мы говорили о массовых преследованиях, было очень много обращений, в том числе активистов, в Следственный комитет, прокуратуру, к властям Российской Федерации, с требованием, даже не с просьбой, а с требованием прекратить и повлиять на руководство Чеченской Республики, но получается, за 7 лет мы не получили никакого ответа от правительства Российской Федерации. Мы не получили ни одного приговора в отношении сотрудников полиции, которые применяли пытки. И, соответственно, люди, которые чувствуют свою безнаказанность по факту, продолжают это делать. И те, кто смотрит и наблюдает за этим, и силовики других регионов, по сути, используют тот же опыт. Почему нет, если это разрешено и никем не наказуемо? То есть сначала это была Чечня, потом это стала Ингушетия, Дагестан, а сейчас, по сути, то же самое происходит во многих других регионах России. Правозащитники и активисты объединились как раз в 2017 году, после того, как стало известно о пытках, о преследованиях и о убийствах геев в Чечне. Но сама кризисная группа вот в ее виде появилась в 2021 году. Вы можете немного, коротко рассказать о том, как вы работали с 2017 года и что произошло в 2021? Ну, в 2021 мы не появились, мы просто продолжили работу как кризисная группа, а появились мы как раз в 2017 году. Была программа экстренной помощи российской ЛГБТ-сети, которая, собственно, включилась в ответ на то, что происходило в Чеченской Республике. И это для нас был уникальный первый опыт. Мы не понимали, как работать в этом регионе. И все, что мы нарабатывали на собственных ошибках, на собственных рисках и прочем. Сначала это была экстренная помощь, потом мы выросли в департамент по Северному Кавказу в рамках российской ЛГБТ-сети, когда стало понятно, что это не закончится ни сейчас, ни через год, ни через два. В 2021 году благотворительный фонд «Сфера», который являлся НКО-оператором российской ЛГБТ-сети Минюстом России, был ликвидирован. Соответственно, мы были вынуждены отделиться в отдельную организацию и продолжать работу уже как кризисная группа «Искосос». Собственно, вся команда, которая работала с 2017 года, продолжает эту работу. Александра, вы можете немного рассказать про направление работы? Я понимаю, что наверняка многие зрители, даже не представляют себе, да, с какими реалиями вы сталкиваетесь, помогая людям, которые подвергаются преследованию на Северном Кавказе. Я должна сказать, что мы, наверное, единственная организация сейчас на Северном Кавказе, которая занимается эвакуацией полного цикла. У нас очень много отраслей работы, начиная с того, что мы эвакуируем человека из региона в другой регион России, представляем ему временное убежище, необходимые вещи, еду, медицинскую помощь, если она нужна, психологическую помощь. И если есть такая потребность, если мы понимаем, что человеку небезопасно оставаться в России, он не может оставаться на территории страны, мы рекомендуем ему уехать и в том числе помогаем ему с переездом. И у этой работы очень много нюансов, потому что вот все, что я сейчас перечислила, это общая схема, но у каждого кейса есть свои особенности. У кого-то нет документов, никаких вообще. Человек уезжает просто без единой бумажки, которая вообще говорила бы о том, кто он. У кого-то серьезные проблемы со здоровьем, кого-то продолжают преследовать родственники, и большая проблема выбрать для такого человека место даже за пределами страны, потому что во многих местах его все еще могут продолжать преследовать. И, конечно, наша работа стала намного сложнее после решения Верховного суда
Она была сложной до этого, она была опасной для этого, но теперь у нас кратно выросли риски, все меньше и меньше кейсов, все меньше и меньше людей, которых мы можем оставить в России. Все меньше и меньше людей могут позволить себе уехать с Северного Кавказа и остаться в другом регионе, в стране, язык, который они знают, реалии, которые они понимают. Все чаще им приходится уезжать. И, конечно, стало финансово сложнее, мы перестали собирать пожертвования с российских карт, и часть нашей финансовой поддержки, она тоже исчезла. Вы можете рассказать на примере какого-то одного конкретного случая, как происходит ваша работа? Вот человек, он живет в каком-то регионе Северного Кавказа и говорит: слушайте, вот я понимаю, что больше в таких реалиях находиться не могу, помогите мне спрятаться, уехать, выехать из России. Вот как он с вами связывается и что дальше вы делаете? Обычно это происходит через Telegram-бот или через почту. Человек пишет сообщение, просит о помощи, с ним связывается координатор, задает какие-то уточняющие вопросы, проводит беседу и дальше решает, как его эвакуировать, если запрос в этом. Иногда бывают другие запросы, иногда люди просто советуются, например, хотят сами уехать или запрашивают юридическую помощь. Дальше мы обычно строим маршрут, и человек оказывается в какой-то точке, как правило, обычно, но не всегда, внутри России. Вот. И дальше мы уже смотрим по ситуации, мониторим его риски, смотрим, как ведут себя родственники или силовые структуры, ищут его или нет. И, конечно, случаются часто какие-то непредвиденные ситуации, с которыми раньше мы не сталкивались. Например, хорошая иллюстрация — это дело Марины Идеевой. Девушка из Ингушетии уехала от семьи. Мы помогли ей уехать. И в итоге ее семья начала шантаж человека, который подвез ее, правозащитника Магомеда Ламова. Ему угрожали, что его и его семью убьют, если Марина не вернется домой. Это достаточно редкий случай, я не могу сказать, что мы сталкиваемся с таким часто. И правоохранительные органы абсолютно ничего не сделали с этой ситуацией, хотя сама Марина обращалась, в том числе к уполномоченной по правам человека в России Татьяне Москальковой, и говорила, что вот, я ушла добровольно, я не хочу возвращаться домой. Пожалуйста, сделайте так, чтобы моя семья перестала угрожать человеку, который не имеет никакого отношения к моему побегу. Он просто меня подвез. И даже это не сработало, и в итоге только огласка, наверное, вынудила родственников прекратить преследовать человека, который не имеет отношения к этому побегу. И сейчас у нас есть один случай, который, как мне кажется, хорошо иллюстрирует влияние этого закона об экстремизме. Это случай не из Северного Кавказа. Это случай из совершенно другого российского региона, когда полиция задержала человека по обвинению в пропаганде ЛГБТ. Держала его почти 2 суток в полиции, применяла к нему физическое насилие и угрожала в том числе завести дело об экстремизме в связи с тем, что вот он занимается там в интернете якобы пропагандой ЛГБТ, и это попадает под совершение экстремистских действий. То есть случаи насилия полицейских по отношению к ЛГБТ людям вышли за пределы Северного Кавказа, и теперь это, к сожалению, происходит и в других российских регионах. Если мы берем самый сложный регион Чеченскую Республику, то я могу сказать, что контекст, сама ситуация жизни ЛГБТ-сообщества за последние 7 лет очень сильно изменилась, потому что вначале мы помогали людям, которые имели даже какой-то комьюнити, встречались друг с другом физически. Сейчас очень сложно вообще встретить человека, который когда-либо коммуницировал напрямую, а если коммуницировал, то, как правило, сразу попадает в отдел полиции, потому что его тут же ловят на подставном свидании. Любое подозрение в гомосексуальности, любое несоответствие гендерным представлениям сотрудников полиции, как должен выглядеть мужчина, приводит человека сразу в отдел полиции. Вот. Если раньше мы говорили о том, что это вымогательство и пытки, сейчас мы еще говорим о том, что людей заставляют фактически подписывать контракт с военными, отправляются сразу в Украину, что тоже есть ситуация. И мы рассматриваем тоже как форму пыток.
Чуть-чуть проще обстоит ситуация в Дагестане, просто потому что там чуть-чуть более светское общество, но не делает ситуацию намного лучше. Все те же самые подставные свидания. Буквально вот этой осенью была ситуация, когда человека задержали и обвинили его в распространении порнографии за одно видео, которое он отправил своему партнеру. И дали ему 2 года условно. То есть это сейчас в Дагестане активно нарастает, чего раньше не было. Кстати, Дагестан казался наиболее каким-то спокойным регионом из всего Северного Кавказа. То, что касается Ингушетии, там очень сильно распространено, наверное, не больше не полицейское насилие, а именно тейповое, семейное, когда об этом узнают, начинается давление, угрозы со стороны семьи, родственников. Вот. Если брать Северную Осетию, Карачаево-Черкесию и Кабардино-Балкарию, то там, конечно, ситуация чуть проще. Да, то есть как бы они уже, может быть, поближе или подальше от этих регионов Чечни, и не настолько радикально религиозный, поэтому оттуда обращения бывают, но гораздо меньше, чем из Чечни, Ингушетии или Дагестана. Это может отразиться на других членах семьи, их могут уволить с работы, могут лишить пенсии, могут также забрать в отдел полиции и пытать. Поэтому здесь не может быть такого, что человек один несет ответственность или за то, что он как бы гомосексуален, если это можно назвать ответственностью. Я же правильно понимаю, что если происходит вот то, о чем вы рассказали, когда семья убивает, да, своего родственника, который признался в гомосексуальности, то получается, что силовики, государственные органы, они как-то на это закрывают глаза. Они не то что скрывают глаза, они делают прямые призывы к этому, ведь количество людей, убитых самими сотрудниками полиции, это буквально небольшой процент, может быть 2% от общего задержанных. И то это происходит случайно, да, то есть когда там, не знаю, не рассчитали силы, а у человека оказалось слабое здоровье. Они всегда делают так, что не доводят человека до смерти, они его полумертвого передают родственникам. Это уже их задача с этим человеком разобраться и, соответственно, убить их. Никогда полиция своими руками этого обычно не делает. Вы можете рассказать, скажем так, у кого больше рисков? Если человек осознает себя гомосексуальным, у мужчин или у женщин на Северном Кавказе? Они немножко разные, эти риски просто. Если мы говорим про мужчин, то это всегда задержание полиции, это пытки, это преследование силовыми службами, это, возможно, похищение из любого другого региона с участием местной полиции. Если мы говорим про девушек, то в отношении них не так часто применяется насилие со стороны силовиков, но это всегда жесткое преследование со стороны родственников. Девушка, которая выехала из региона Северного Кавказа, как правило, не может оставаться в России, потому что в любом регионе России ее просто задержат и везут обратно домой. И неважно, это будет сразу или, возможно, через год, как с Седой Сулеймановой. То есть она успела прожить буквально год после того, как уехала из Северного Кавказа, той жизнью, которую она хотела, ее все равно нашли, ее все равно вернули, и уже практически год мы ничего не знаем о том, жива она или нет. Все только догадки. Вы можете тоже пояснить, почему родственники на Северном Кавказе вот так вот стараются вернуть девушек в семью, да, и вот охотятся за ними и в России, и за пределами России, к этому подключаются силовики, помогают чиновники, вот все, кому не лень. Главное вернуть девушку домой. Потому что это вещь. Женщина на Северном Кавказе – это вещь, это не человек. Она принадлежит своей семье, своему тейпу, своему отцу, своему брату. Она не имеет права принимать решения сама, как она может жить, куда она может поехать. Все решения принимаются за нее. Если она, как они считают, позволила себе решить за себя сама, вот, это ее, безусловно, правозащитники обработали, психологи обработали, джинны в нее вселились. То есть как бы не возникает вообще никакой мысли о том, что это может быть решение самой девушки или женщины. Поэтому и мы, получается, правозащитники, которые помогаем, мы вот те самые бесы, которые сбивают человека с пути истинного и, собственно, крадут у них женщин, они не так их называют, похищение.
Друзья, а сейчас я хочу рассказать про еще одну команду, которая помогает ЛГБТ-людям в России. Это инициативная группа «Выход». Только за прошлый год «Выход» оказал больше 5000 консультаций. Психологическая служба помогает справляться с проблемами, связанными с сексуальной ориентацией и гендерной идентичностью, принять себя и наладить отношения с окружающими, а также успокоить тревогу. Ну а юридическая программа «Выхода» защищает права ЛГБТК+ людей, помогает чувствовать себя увереннее в отстаивании собственных прав. Ну а в программе карьерных консультаций профессиональные волонтерки, карьерные консультантки из разных сфер бизнеса помогают людям найти первую работу или призвание, работу мечты или выход из кризисного периода жизни. А еще в «Выходе» есть служба мониторинга дискриминации и адвокации. Она регулярно собирает информацию о положении квир-людей в России, документирует случаи дискриминации и проводит собственные исследования. Только в прошлом году «Выход» отправил 23 доклада в международные правозащитные органы, включая ООН и ОБСЕ. Ну и главное, ежегодное исследование, теперь за 2024 год, как раз только началось. Работа по каждому из этих направлений приближает «Выход» к осуществлению миссии — создать более комфортную среду для жизни ЛГБТК+ людей в России. Подписывайтесь на «Выход» в соцсетях и обращайтесь за помощью, если она вам необходима. Я хочу вернуться к ситуации в Чечне 2017 года, пытки и убийства геев. Мы знаем, что всего один человек под своим именем потребовал расследования этих убийств и пыток. Зовут его Максим Лопунов. В России он ничего не смог добиться. Россия просто отказалась провести объективное расследование, но он подал в ЕСПЧ, и дело это было рассмотрено. Решение было получено в прошлом году. Скажите, как вам кажется, каким образом это решение может на что-то повлиять? Если может, в чем его важность? Решение важное, оно скорее оно для самого Максима важное как подтверждение того, что он действительно прав в том, чем он прав. Оно важно скорее для адвокации, это в том числе возможность опираться для международной адвокации на решение предоставления убежища людям, которые сегодня запрашивают убежище. Это возможность предоставлять и опираться в своих докладах организации о том, как ситуация меняется. Я надеюсь, что у нас в следующем году будет и очередной иск в ЕСПЧ. Мы, к счастью, можем еще его подать по срокам. Это будет Эминат Ларсанова, который, получается, уже 4-й год пытается добиться правосудия в Российской Федерации и совершенно безуспешно. Учитывая, что в рамках России никакого решения положительного не дается, то, соответственно, мы будем подавать иск в Европейский суд. Если вы можете рассказать, как дела у Максима, если вы с ним на связи, что последнее вы от него слышали? Мы с Максимом виделись буквально в конце октября. Мы были вместе на Генеральной Ассамблее в Нью-Йорке. Он выступал в качестве спикера вместе с Резваном Дадаевым на представлении доклада спецдокладчика Марианы Кацаровой по пыткам. Мы в подготовке этого доклада принимали значительное участие, организовывали встречи с реальными жертвами, пережившими пытки на Северном Кавказе. И у Марианы Кацаровой была опция их опросить и получить их показания впрямую. И вот, собственно, наверное, впервые на этой Генеральной Ассамблее Резван Дадаев, этнический чеченец, человек, которого дважды задерживали в Чеченской Республике и подвергали пыткам, сообщил представителям разных стран при ООН о том, что уже с ним происходило. И Максим там тоже присутствовал. Все хорошо у него, потихоньку живет, развивается. Мне кажется, стал спокойнее наконец-то. Я хочу вас спросить, возможно, чтобы вы поподробнее рассказали о жизни парней и девушек, которые осознают себя гомосексуальными на Северном Кавказе. Что в этот момент происходит? Насколько этот человек, эти люди могут говорить об этом открыто с близкими, с друзьями? Насколько это опасно это делать? Насколько они, получаются, атомизированы в этой реальности Северного Кавказа? Тут, наверное, нужно уточнять, про какую республику речь. Если мы говорим про Чечню, то человек в Чечне не может рассказать о своей идентичности практически никому. Он никому не может доверять, ни с кем не может завести даже разговор, который, условно говоря, позволял бы
прощупать почву, то есть проверить, как твои родственники или друзья относятся в целом к такой теме, чтобы потом, может быть, рассказать им. Это очень сложно и очень рискованно. А, Поэтому сообщество в Чечне очень атомизировано, в основном оно существует в онлайне. А, Мы надеемся, что сейчас они стали более аккуратны в том, как они коммуницируют друг с другом, потому что раньше у нас были случаи, когда люди подались на постоянных свиданиях или общались, например, вели переписку какого-то такого романтического характера через ВКонтакте, абсолютно небезопасный мессенджер, к которому не стоит обращаться. И в таких случаях, конечно, они оказывались под ударом. Но очень незначительное количество ЛГБТ-людей из Чечни рисковало рассказывать о себе своим друзьям или родственникам. Обычно они открывались кому-то, кто, как они понимали, тоже находится в том же положении, что и они. Если мы говорим про другие регионы, например, Ингушетию или Дагестан, то там до, по крайней мере, недавнего времени в Дагестане была возможность как-то коммуницировать в офлайн пространстве, поэтому там существовало какое-то относительное подобие комьюнити. Сейчас в Дагестане стало гораздо опаснее в связи с недавними задержаниями, когда силовики используют те же методы, что чеченские, то есть они ловят человека, проходятся по его телефону, находят контакт, заносят в свою базу и тоже организовывают подставные свидания. Поэтому сейчас, к сожалению, люди в Дагестане чувствуют себя намного менее безопасно и не рискуют встречаться офлайн. Скажите, как за вами можно следить, за вашей работой, и как вам можно помогать? Вот вы упомянули, что теперь пожертвования с российских карт вы не принимаете, но вот если человек, не знаю, живет за рубежом, как он может вам помочь? Можно сделать пожертвование на нашем сайте, то есть зайти, там есть раздел «Как помочь», и без проблем можно перевести через PayPal, через зарубежную карту, через криптовалюту. Через российские карты, к сожалению, нельзя. У нас есть отдельные какие-то сборы конкретно на нужды подзащитных. У нас есть такая распространенная проблема, что люди уезжают без всего, без каких-то жизненно необходимых навыков, без возможности работать или учиться на новом месте. И оказываются в крайне уязвимом положении, и мы сейчас стараемся им помогать, открывать какие-то адресные сборы. Недавно собирали вот одному из подзащитных, он нашел работу, но ему было очень сложно работать с телефона, это была удаленная работа, и мы вот собирали ему на ноутбук, чтобы он просто мог работать и оплачивать какие-то свои базовые потребности. И это ему очень помогло, он очень благодарен всем, кто жертвовал на его ноутбук, что он просто может работать и обеспечивать себя сам. Это важно для человека, для его самосознания, что он не зависит ни от кого, что он может сам покрыть свои потребности. И сейчас мы собираем э, на курсы по кондитерскому мастерству для другой подзащитной. Это все есть в нашем телеграм-канале, можно зайти и пожертвовать какую-то сумму, чтобы человек смог как-то реализовать себя и найти на новом месте, куда он, будем честны, не планировал переезжать. Очень мало среди наших подзащитных горели желанием уехать из своего родного дома, и тем более из страны. Большинство из них оказываются в странах, языка которого они не знают. И, конечно, у нас всегда есть потребность в волонтерах, примерно по тем же причинам. У нас есть функция, где можно прийти и быть волонтером, который преподает иностранные языки для подзащитных. Мы их связываем по какой-то безопасной схеме, чтобы это было безопасно и для волонтера, и для подзащитного. И вот есть возможность научить человека тому, что ему буквально жизненно необходимо. Язык общения, на котором он сможет коммуницировать в повседневной жизни. Причем сейчас основные запросы — это не английский, а какие-то другие языки. Поэтому если у кого-то из ваших зрителей есть такая возможность, желание помочь человеку, то это отличная опция, не нужно тратить деньги, можно просто вот поделиться своим опытом, своим знанием, своим временем, конечно же, прежде всего, потому что мы прекрасно понимаем, что это труднозатратно. И есть волонтеры по обучению, то есть если у вас есть какая-то
какой-то навык или какая-то профессия, если вы, например, можете научить наших подзащитных копирайтингу или работе с фотографиями, ретуши, клипмейкингу, что-то, что можно делать дистанционно и что потенциально может им помочь начать новую жизнь, то это здорово, обращайтесь к нам, и мы с радостью свяжем вас с подзащитным, которому будет интересна эта сфера и который хочет работать, возможно, сможет помогать вам в какой-то вашей работе первое время, чтобы набраться опыта. Ссылки на сайт ИСКОСОС и на телеграм-канал есть в описании. Заходите и посмотрите, чем вы можете помочь. До Нового года остается 1 месяц. Вот мы в нашей команде, да, я в своей семье, мы постепенно подходим к этапу подведения итогов и планов на следующий год. Скажите, какой для вашей команды самый большой вызов будет, ну вот на ближайшие, скажем, 12 месяцев? Я не думаю, что нас чем-то может удивить Российская Федерация какими-то новыми законами, потому что мы, мне кажется, уже 7 лет в каком-то постоянном периоде реадаптации, все время новые неприятные новости, с которыми приходится справляться. У нас есть много интересных задач на 2025 год. Все они в основном связаны с международными институциями. У нас есть такие довольно амбициозные планы, которые, собственно, в наших интересах я не очень готов озвучивать и предупреждать нашего российского противника. Вот, поэтому да, мы готовы к тому, что что у нас будет сложный, но очень интересный год. Я могу озвучить от своего отдела, от медиа-отдела, что мы бы, конечно, хотели расширить наши способы помощи подзащитным. Это и фандрайзинг, и вот те же самые волонтеры. Поэтому задач на 2025 год, как сказал Давид, много. Мы думаем, что мы продолжим как-то выстраивать какие-то программы помощи, потому что видим огромный запрос среди наших подзащитных на то, чтобы устраивать свою жизнь на новом месте. Вот, поэтому обязательно подписывайтесь и присоединяйтесь, потому что мы очень ценим, что люди тоже стремятся помогать нашим подзащитным, включаться в нашу работу. И очень часто бывают ситуации, когда без помощи обычных людей ничего не получается. Это в том числе и какие-то, не только вот именно помощь, когда человек уже уехал, а помощь, которая буквально вот спасает жизни, когда человека задерживают, и он находится в отделении полиции, нужно, например, чтобы люди звонили и спрашивали полицейских, почему они задержали этого человека или почему они ему не помогают. Так сработало, например, у наших коллег с Лией Заурбековой, когда девушку задержали, и только звонки в отдел полиции помогли полицейским собраться и защитить ее от родственников. Вот, поэтому нам очень важно, чтобы люди нас поддерживали наших подзащитных, и думаю, вместе мы сможем сделать мир чуть лучше, приблизить какое-то более безопасное и справедливое общество для всех. Александр, Давид, я очень рад, что, ну, как мне кажется, вы в ресурсе. Вы сегодня даже пытались шутить, в смысле, шутили на очень сложные темы, и вы улыбались сегодня. И очень рад, что у вас есть энергия продолжать делать то, что вы делаете. И надеюсь, что с помощью и наших зрителей у вас будет получаться больше, чем получалось в предыдущие годы. Спасибо, говорю вам огромное. И еще раз призываю наших зрителей подписаться, ну или просто зайти и почитать на сайт или в телеграм-канал кризисная группа ИСКОСОС, посмотреть на кейсы, посмотреть, например, отчеты, потому что вот мне кажется, что люди, ну, осознают масштаб проблем, когда в СМИ, да, прорываются какие-то кейсы. Вот как, Александр, вы сказали, да, случаи, когда девушку держали в отделе полиции, родственники пытались ее фактически оттуда вытащить, отбить, и вот благодаря вниманию прессы, людей, получилось девушке уехать оттуда, покинуть, да, своим ходом, своими ногами уехать без того, чтобы ее забрали и насильно увезли обратно куда-то вот, домой. Спасибо вам еще раз, говорю, и хорошего дня, хорошей недели, хорошего продуктивного года. До свидания. Вам спасибо.